Хочу показать, подпалила резину, у меня пробило колесо. Вот, я увидела один у кого-то на канале способ, как хорошо зажигать костер при помощи вот таких нарезанных кусочков. Вот. От шины колеса. Вот. Резину. Вот. Теперь смотрите, вот как она классно разгорелась. Так что и не надо сухого спирта. Так что еще вот такой способ можно делать. Видите, как разгорелось классно. Сейчас пускай народ хорошо разгорится. Я буду сделаю себе кипячущую воду на чай. Так, ладно, включаюсь, потом подключусь уже, может быть. Вот туда ставить чай. Так что, кому понравилось мое видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, пока-пока, до новых встреч, до новых видео. Всем удачи.